Йому відірвало руку на виробництві. Під час випробування нового механізму. У той час, коли дружина мала народжувати другу дитину. Дівчинка народилася на наступний день. я тогда в больнице, мистер Тормариш, вот я тут лежу, отдыхаю, у меня там ребенок родился. О, они там за мной бегали, быстрее, чтобы я выписался. Небольшие переживания были, но я понимал, что все равно все в руках Божьих. И я понимал, что одна рука есть, это уже хорошо, уже слава Богу. Очень многие вещи, я понял, можно делать и одной рукой. Поэтому, когда я из больницы выписался, я буквально на следующий день я вышел на работу. Положил во дворе плитку и на следующий день вышел на работу. Это был другой шок, что в в родину и знайомих, Такого не ожидал никто. когда звонила, я чувствовала, в каком он состоянии взлета, что я понимала, что рядом с ним я не имею права подать в какую-то пучину отчаяния, депрессии, хотя было тяжело. Невольно ложишься, закрываешь глаза, ребенок уснул, и ты начинаешь представлять, а как мы будем дальше потому что вообще не представляла, как будет. Я же не знала, что когда он придет из больницы, он сможет положить плитку во дворе. Для меня по сей день, наверное, очень многие вещи. Бывает, что-то он делает, я выхожу во двор, вижу уже какую-то сделанную работу. Иногда я не знаю, как он это сделал, потому что мне вообще кажется, Бог ему дает каких-то сверхъестественных способностей. Ангелов своих дает, посылает, и они поддерживают ему его руки. Я не знаю, как можно жалюзи привинтить одной рукой. Как бы мне иногда не хватает двух рук. Я могу на сегодняшний момент сказать, что я не чувствую, что мой муж неполноценный помощник. Он мне всегда очень сильно помогал. Теперь уже и посуду мы моем, горочку посуды запросто с этим протезом. Я не ожидала, что будет так. Когда я лежала и по ночам представляла себе, как будет, я не могла представить себе, что будет вот настолько. Если бы я знала, что будет так, я вообще не переживала. Но так как я не знала, я себе представляла абсолютно другую жизнь. В самых черных красках. Но когда пришел Володя с больницы, началась жизнь, то я столько раз уже благодарила Бога за все то, что он дает, что я еще раз убедилась, насколько Бог дает, допускает испытания и однозначно он дает силы его перенести. Когда у меня телефон отдали мне телефон, то когда я начал общаться с ней, то я все понимал, что все нормально, все хорошо, определенные события в жизни нашей семьи произошли, но от этого никакие не ни отношения не изменились, ничего абсолютно. Я почувствовал от нее переживания за меня, какое мое состояние, насколько я руку потерял. Я ощутил от нее переживания и волнения за меня. Наступил такой момент, когда он вернулся с больницы, он там провел три с половиной недели, такой долгий срок для нас, такая разлука не маленькая. Но когда он вернулся, это был второй медовый месяц. Мы настолько наслаждались общением с друг с другом. Я к нему при касалась испытывала какой-то трепет из-за того, что не оставляли мысли, что вот его бы могло уже не быть рядышком. То есть оценила еще больше Бог через это еще больше вот укрепил, сплотил и показал, насколько все-таки в этой жизни ну ценно тоже иметь опору, когда ты так дорожишь этим человечком и он для тебя так много значит, и ты имеешь это в жизни, это конечно огромный подарок. Небес вообще семья. Я как ребенок познавал заново мир, почему? Потому что я на, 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 на разные предметы начал смотреть уже с другой стороны. Есть вещи, сделанные под две руки. Тот же пакетик с сахаром — его не откроешь одной рукой. Но я приучился открывать его. А так вообще я начал познавать мир, что некоторые предметы можно делать одной рукой. Страта руки, тащи правые. и правой, Навряд це можно перенести безболісно и легко. Та Володимир вів себя так, ніби нічого ничего и не трапилось. Он молодец и одной рукой помогает делает. Я знал, что он такой и он и лопату сделал такую, чтобы ручку приделали как у косы, чтобы чем-то прибинтовать и одной рукой копать и он одну грядку скопал одной рукой уже вечером меня не было и Гани не видела, когда он скопал. Он как только приехал с больницы, Выписали. Он сразу приехал вечером, начал там плитку ложить. Я говорю, давай я помогу. Он не одной рукой сам. Он как жил, так и живет. Как делал, так и делает. Как с детьми игрался, так и играется. Также и риску поднимает, и держит, когда она просится. Я не вижу, что у него нет руки. Я это не ощущаю. Сварщиком вообще работать очень тяжело с одной рукой, но он управляется все делать. Даже когда однажды он пришел только на работу, и нужно было работу выполнить, то рабочие кинулись помогать ему. Он говорит, я справлюсь сам. Они, мы поможем поддержать. Он говорит, я справлюсь сам. И они стояли и смотрели, как он это сделает. Естественно, он справился и сделал. Звитки в нем. Я уверен, что тут только благодаря Богу такое можно перенести. Потому что если самостоятельно, я в нашей неотложке столько вещей насмотрелся, что там аж страшно вспомнить. Но ты понимаешь, что когда у тебя есть поддержка и благодаря этой поддержке ты даже не падаешь в депрессию ни в какую то ты понимаешь что все будет хорошо без бога он не смог бы. даже когда оторвала руку представьте какая-то эта боль он был в сознании и говорил людям что нужно делать ведь без бога так не получится Человек сразу теряет и сознание, и все. А он еще говорил, что им нужно делать. И врачи приехали, он был в сознании, и давление у него даже было нормальное. Если его пожалеть, он этого не любит. Он не примет эту жалость. Потому что он стойкий мальчик. И жалость он не примет. Но бывает, он какую-то работу выполняет. И хочется вскочить и ему помочь. Поддержать где-то какую-то детальку. Что-то взять, двумя руками поддержать. А он, нет-нет, мама, я справлюсь сам. Помогать не нужно. Даже калитку попробуйте одной рукой открыть. Вы не откроете. А он ее открывает. Я сколько раз... Спробувала однією рукою открыть эту дверь, і у меня не получается. А он открывает ее. Таке враження, ніби у Володимира, з'явилася друга рука. Божі мене! потому что он умеет все делать. И жалюзи, и все. Мы с женой огурцы натягивали проволокой. Я не мог, хотя у меня две руки, но я просил Тамару, она держала эту бухту с проволокой, потому что она раскручивается. Я двумя руками проволоку держал и заворачивал, а он одной рукой это все натянул и закрутил. Так что неизвестно, как получилось. Мы только вдвоем, у нас четыре руки. Тамара держала проволоку, это откручивала, а я ее протягивал, закручивал плоскогубцами, а он одной рукой все это делал. И буфту эту держал, и протягивал, и закручивал. Сочувственные переживательные речи были больше, что я их успокаивал. Я говорю, да все в порядке, чего вы переживаете? Все нормально, такой же остался, но без руки. как был, так и остался. Те же функции выполняю, ту же работу. Только некоторые инструменты не беру, которые двумя руками надо держать. Кто-то великий и всемогутний, тримав его за правую руку и став его правицею. Володимир це добре відчував. Настоящая сила ⁇ это действительно не в крепких мышцах, а когда они имеют свое применение. Я очень ценю в моем супруге то, насколько он облегчает мою жизнь, помогает, абсолютно не делит на женское, мужское, с детьми, не шутка. Видит этот пример, я вот вижу, как и он пытается мне помогать, видит же, что папа это делает. В этом сила мужчины Ну и, наверное, самая главная сила Это вести за собой семью В нужном направлении Найти Бога в своей жизни И вести и семью к нему И даже в данной ситуации Я могу сказать, что сила моего Вовочки В том еще, как бы, видя его пример Насколько он с Богом решал этот вопрос У него как бы даже не возникало мысли А как будет, как дальше жить У него этого не возникало То на фоне вот его этой силы Мне намного легче пережить все то, что пришлось Ребенок интересный воспринял. Ребенок, когда я приехал, мы можем, что нету папы ручки. Он такой, вы шутите. Но она там, она там под рубашкой. И когда он понял, что ее нету, он, он говорит, а где она? А как? Ну, как бы ему объяснили, что по неосторожности потерял, ее не будет, теперь только на небе появится ручка. И все, быстро воспринял. И все, теперь он понимал, что у папы новая рука будет только на небе. И Христос даст ее. Он бывает так подходит, говорит, подкинь меня на ручку. А, ты не можешь, у тебя же одна ручка. На себе я чувствую две руки поддержки. Только Бог и тут поможет, и в вечность. Только Он своей рукой может тебя ввести. Потеряв Божью руку, ты теряешь все. И благословение, и поддержку, и утешение, и защиту. То есть все. Для меня Бог это все, как бы это, ну это полнота моей жизни. То есть без Него никак. Я в своей жизни настолько понимаю, что мне без Бога. Идти типа по жизни не хочется. Мне без Бога идти по жизни просто страшно, потому что когда ты чувствуешь Его защиту, чувствуешь, когда Он тебя ведет, и неважно куда Он тебя ведет, вот эти уроки доверия, которые я приобрела за этот год, я могу сказать, что по-любому, будь то человек идет без Божьей руки или с Божьей рукой, с ним что-то случается, он переживает какие-то кризисы в своей жизни. И намного приятнее, намного легче, намного счастливее человек проходит это все, именно когда он держится за Божью руку. После того, как в больнице после операции очнулся, я ни разу не спрашивал, почему. Я спрашивал, для чего. То есть я, я понимал, что это для чего-то. И после операции я, у меня не, не, не было вот этой депрессии, что как же так, как, ну, почему со мной это произошло, как, как я буду жить дальше. То есть я понимал, что это сделано для чего-то. И я понимал, что в определенный момент жизни, до этого момента, я понимал, что Жизнь моя была настолько хаотична, что у меня не было плотного общения с Богом, доверия, первого любого хладела. И я понимал, что на тот момент, если бы я лишился жизни, я не попал бы в Царство Небесное. Поэтому я понимал, для чего мне это все сделано, для чего со мной это все произошло, что Бог дает мне второй шанс для того, чтобы я наладил и свою жизнь и привел ее в порядок. Что чем может людские руки? Они очень ограничены. Да, они, конечно, могут многое с физической стороны. Но как бы самого вот, однозначно эти, эти две руки они не могут дать вот того мира и покоя в душе, которые могут, могут дать только Божье присутствие в жизни, когда он тебя держит за руку. Когда мы идем с Божьей рукой по жизни, то человек, конечно, делает добро, направлен в сторону добра, Бог тоже направляет, подсказывает, Страшно потерять вторую руку. И самое главное, страшно потерять этот мир с Богом, мир с семьей, чтобы все оставалось в таких хороших отношениях и в хорошем мире в таком. Это осознание того, что Бог с тобой, осознание того, что твоя семья с тобой, твои дети с тобой, жена. Вот этот мир, который был создан и до этого, и сейчас продолжается. Этот мир, определенный этот круг, дает свободу тому, что мое э, мнение, мое решение, мое... Желання э, бути в сім'ї і те спокойствие, яку сім'я мені дає, определяє круг того, що був мир вирощений. Це просто неймовірно, що може вчинити Бог. Він може дати таку силу, якої не мають десятки рук, таку мудрість, яку людина сама по собі не може вмістити, таку любов. Яка ніколи не перестає. Володимир це відчув на собі. Професія зварювальника потребує двох рук, а він справляється однією. Та ще й так, що ніхто інший так не зробить. Комусь ця професія може здатися простою і прозаїчною. А для Володимира це майже мистецтво. У ній він знаходить не лише заробіток, практичну користь для людей, а й задоволення. процессе мне нравится, что из куска металла можно сделать вещи, которые будут помогать людям, которые будут греть их, которые будут удобство им создавать, которые в процессе им в чем-то помогут. И ты понимаешь, что это сделано твоими руками. То есть с определенного, можно сказать, неодушевленного предмета ты делаешь вещь, которая становится вроде бы как одушевленная и помогает другим. Он постоянно вдосконаливался у своей профессии и много чему научился. Мне кажется, всего не перечислишь. Твердотопливные котлы могу сам проектировать, делать. Сушильные комплексы, рубильные машины, дробильные машины. По сантехнике, по строительству, по определенным станкам, токарным, фрезерным. По газопроводам консультировать могу людей, по газовым котлам. Изначально моя профессия была связана с котельным оборудованием. То есть, все, що стосується котельного обладнання і забезпечення цього комплекса, все я освоїв. Звідки це у нього без вищої інженерної освіти, без диплома? Володимир завжди прагнув робити все ретельно і якісно. Він відчував, що хтось самогутній і незбагненно мудрий, посилає в його розум необхідні думки і рішення, викликає добрі бажання і дає вправність його рукам у всьому, за що він береться. Для него важнейший диплом Божий – это людей. Оно, в принципе, приходит каждый раз, после того, как ты видишь благодарные глаза, особенно людей, которые среди зимы начинают замерзать, и они не понимают, что э, с отоплением, или с печкой, или вообще, что у них дома творится. Они не понимают, но они мерзнут. И когда ты, они тебя приглашают, и ты им помогаешь, и когда в дом начинает идти тепло, то ты… Видя вдячні очі, глаза, що ти помог комусь, ти в этом розбирайся і другим приносиш пользу. Володимир переконаний, що щастя не в грошах. Оплата фактически она нужна как материального вознаграждения ты ее получаешь в конце, но удовольствие приносит благодарность от людей больше. Материально ты получил и через два дня забыл, а людскую благодарность ты помнишь дольше. Во мне это пробуждает то, что Бог я вижу какие дал мне таланты, я их могу развить и быть не просто специалист в узком своем профиле, а специалистом в более широком. И как знакомому сказал, чем больше ты умеешь, тем больше ты независим. То есть когда ты приходишь к людям и хочешь им чем-то помочь, то ты не говоришь, что вот здесь я могу помочь, а здесь я не могу, потому что я не знаю. И это меня мотивирует, чтобы я больше узнал, для того, чтобы если я кому-то зашел, то я во многих отраслях, во многих областях мог ему помочь. Дивно, але факт. Для Володимира его работа имеет не только практическое значение, а и своєрідним хобби. Я от сваркой собираю таких маленьких человечков разных. Их я научился заново делать при помощи подручных инструментов. Где-то кирпичик подставить, чтобы в этот момент сварить определенные детали. Ручку или голову приварить. Какой-то инструмент подставить, чтобы он придержал в этот момент. Вот это научился одной рукой делать потому что до этого думал делал их. Что-то новое появилось в жизни твоей. То есть это в принципе развивает. В каких-то моментах оно ограничивает. Но я стараюсь смотреть на это не то, что ой, вот все, я это не могу. Это не могу. Значит, можно это ногой помочь, плечом помочь, еще чем-то помочь. Не умеешь, попросил помочь. И все. В этом плане понимаешь, что толстить нельзя. Потому что с одной рукой тебе больше гибкость нужна. С того, что с ним трапилось, Володимир сделал глубокие выводы не представлял, что такое может произойти с тобой. И ты понимаешь, что насколько человеческая жизнь может быть короткая. Когда ты думаешь и слышишь о людях, которые там 70 лет, 60 лет умирают, ты думаешь, ну да, там уже и возраст. Когда в проповедях слышишь, что мы не знаем, когда Наш день закончится, ты не понимаешь, то есть, что каждая минута может быть последняя, ты никак это не рассматриваешь к себе. Ты понимаешь, что у тебя еще впереди целая жизнь. Да, это может что-то произойти, но это что-то неизвестно, когда может произойти. И ты понимаешь, что насколько жизнь человеческая непредсказуемая. Все в руках Божьих. Сегодня ты живешь, а завтра ты действительно можешь умереть. И для тебя день спасения начнется завтра, а не через 2 или 5 лет. То есть ты понимаешь, что нужно готовиться к спасению и готовить свою жизнь сегодня, а не завтра. Это существенно влияло на его отношения с Богом. Богу больше доверять начал, больше с Ним общаться, больше э, начал понимать, что действительно нужно ценить свою жизнь сегодня. Нужно ценить, э, особенно после того, как я ощутил ту поддержку, ту любовь от э, друзей и от членов церкви, то я начал понимать, что и на людей надо смотреть другими глазами. То есть надо смотреть на них действительно братьев и сестер. То есть надо понимать, что это твоя семья, и их беда должна касаться и тебя. Ты не должен думать, что это их беда. Ну, я смогу там, чем могу там помочь. То есть действительно нужно к ним относиться, к их проблемам, как к своей семье. И нельзя пренебрегать кем-то меньшим. В этом плане я даже на людей по-другому начал смотреть. А еще он визнав, что часом нехтовал Божьей рукой аж пока не сталася беда. Я иногда себя ловил на моменте, что я ее отпускаю. В определенные моменты своей жизни я понимал, что я не держусь. Она рядом, но я за нее не держусь. Вот эти моменты были у меня. Начинал больше молиться, начинал больше изучать слово, обновлял с ним общение, обновлял с ним дружеские отношения. Теперь для него одна рука как дополнительное напоминание, что не все в твоих руках, все только в твоей руке, а в одной, а все остальное в Божьих руках. Поэтому это как личное и лишнее напоминание еще раз, на кого нужно полагаться и опираться. Божья рука для меня — это любящая рука, которая лично для меня — это то, что она меня принимает в любом моем состоянии, в любом моем проявлении. Какая я есть, Бог меня принимает. И только вот когда Он принимает, Он уже начинает где-то менять, где-то подсказывать, совершенствовать. То есть вот любящая рука Божья, принимающая и ведущая к совершенству. Без нее человек не может достигнуть всей полноты, всего того, что Бог хочет дать человеку. Бог создал человека, Бог создал эти условия для его обитания на этой земле. И все то, что Он ему приготовил, Возможно, полное раскрытие всего и потенциала, и счастливой жизни, но только с Богом. Все, чего человек достигает без Бога, это много, это хорошо. Но мне кажется, только когда он находит в своей жизни Бога, он понимает, что было еще что-то, что вот чего не хватало меня поражало очень сильно в Христе, это насколько он любил людей. Это его отношение, особенно когда читаешь, вот как он шел и среди больных людей, и среди тех, которые от него однозначно хотели только выгоды, и с какой любовью он к ним относился, я всегда поражала меня это. Я где-то не понимала, как можно любить вот так вот людей. И мне так хотелось этому научиться, любить чужих людей. Понятно, любить своих родных, это не так было тяжело. Любить человека со всеми его недостатками еще, причем, когда он тебе не совсем близкий человек, а вот принимать его таким вот это меня очень сильно восторгало. У их родины гармония. В нашем доме не только любят, но и уважают друг друга. И раз уважают, то значит и понимают. Если даже кто-то что-то не так сказал или не так, может, что-то сделал, просто можем подойти и сказать. Нет такого, чтобы мы повышали друг на друга голос. Не говоря о том уже, чтобы поругаться, мы даже не повышаем голос друг на друга. Біда не змогла зруйнувати справжньої любові. Любов запалала ще сильніше. Я можу на сьогоднішній момент сказати, що Бог дає виконання найбільшої мрії, Це те, що от ми йдемо по житті, і я можу сказати, що після всього, що відбувалося, я ще більше оцінила, наскільки для мене дорог цей чоловік, як я благодарна Богу за цей подарок в моїй житті. Бог дав Ганні і Володимиру справжнє кохання і наділив мудрістю дбайливого догляду за ним, як за тендітною рослиною. Растет только бурьян, к сожалению, сам. А вот именно растение любви, за ним нужно ухаживать, приправлять его и добрыми словами обязательно. И можно подумать просто о человеке, что он для тебя доброго сделал, а можно ему об этом сказать. И вот когда ты об этом говоришь, и он это слышит, он же мог и не догадываться, что у тебя это внутри, насколько ты его ценишь, как ты его любишь. И вот когда ты говоришь, что это тоже такие вот кирпичики созидания. Ценности мира мы в семье бережем. То есть, чтобы у нас не было ссор, не было раздоров, каких-то там недоговорок, недоверия. Вот это мы бережем. И доверие и между женой, и между детьми, и с Богом доверие. Вот это мы ценим и бережем это. Стараемся с женой не ссориться. Если какие-то размолвки такие у нас происходят, то мы придерживаемся принципа Божьего, что да не зайдет солнце в гневе вашем. Мы всегда свои конфликты разрешаем до того, как отходим ко сну. И стараемся принципами Божьими руководствоваться и в воспитании детей, и в построении семейного уюта. Наверное, самая большая мечта, это, конечно же, чтобы все-таки дойти до неба, дойти до этой встречи с Господом лицом к лицу, всей моей семьи и, и всех людей, которых вот я знаю, которые мне особо дороги, особо за них переживаешь, конечно же, я мечтаю, чтобы увидеть Володю с двумя руками. Я об этом каждый день молюсь, чтобы Бог дал нам мудрость, я с Саней вырасти детей, которые и Бога слушались бы, и являли, являли Его характер, и нас слушались. То есть. Я молюсь о том, чтобы Бог дал нам мудрости вырасти детей, тех, которые бы могли смело войти в Царство Божие. То есть они были бы достойны небесного города. Мне бы очень хотелось, чтобы вот все то доброе, что они могут впитать как бы из нашей семьи, из того, что рассказываешь, показываешь в своей жизни о Боге. То есть очень хочется, чтобы они выросли по-настоящему, не только на словах по-настоящему любящими Бога, из этого истекает любящими людей, отзывчивыми. Сейчас я мечтаю, чтобы подкинуть сына двумя руками. Я думал, что уже все, и машина, и все закончился, а он, пожалуйста, ездит. на одной ездил, и на второй ездит, и прекрасно. Сел сразу. После того, как из больницы выписался, сел, попробовал, думаю, смогу я переключать. Раньше сначала была машина с механической коробкой передач. Я сел, попробовал, что левой рукой я достаю свободно, подруливать коленом могу. По ходу дела и придержат руль при переключении. Но потом со временем Анечка наста... начал настаивать, говорит: Я переживаю, когда ты уезжаешь из дома, я боюсь, как ты там на дороге, как ты едешь, давай с автоматом брать. И мы на обмен взяли эту машину, чтобы можно было одной рукой управлять. Даже с одной рукой можно легко водить автомобиль. колы за другу тримае, все могут